Вот мой дом из водопрясла, для рябина под окном, там, где землю дождь, как масло, месит мокрым языком. Вот мой дом, частица горя, ну а счастье камни рвы, там, где ветер волны моря выдувает из травы. Вот мой дом, и мне не надо светлых окон, ярких крыш. Для меня одна награда — слушать, как скребется мышь, слушать песню под березой, что поет кузнец-солдат, видеть солнце красной розой, уходящее в закат. И еще мой дом — дорога между сосен и берез, там, где люди верят в Бога, не бросая на землю слез.